А ты против переноса? Я против переноса. Я за то, что мы. Ну все, я записал тебя, ты против переноса? 4.31. Миколаевская міська громадская организация Центр Русской культуры просит продолжить договор аренды на примещение 24 квадратных метров по адресу адмирала Макарова 7.

ты там, ты Эти привычки находятся ты на втором этаже э, здания дворца, на на да. Ну, что вам сказать. Ну, на сегодняшний день, мне кажется, дать преференции центру с таким названием, я считаю, это лично мое мнение, я его вынесу, нельзя. Ну, Как-то надо учитывать сегодняшнюю политическую обстановку. То, что я видел, например, это я не, не считаю это общественной организацией, стоит стол, обеденный, там, пару диванов и самовар. Ну, если мы действительно рассматриваем это как какую-то общественно-политическую организацию, ну, это должно быть как-то... Не отвлекайте председателя от а этого. Потому, лично мое мнение, отказать. Я считаю, что при условии, что эти организации были замечены в 2014 году не с той стороны баррикады. Мое мнение отказывается. Баррикады всегда и две стороны. Пожалуйста, если вы были сходы, пожалуйста. Олег, скажите, а еще можно еще... у меня вопрос? Татьяна Александровна, посмотрите, а какую сумму они арендуют, оплачивают в местный бюджет и есть ли у них задолженность? Задолженности у них нет, они оплачивают регулярно. Вот. Сумму не могу сказать, уточнить могу. 875 рублей. 870 рублей, да? Вот. Да, да, да. Я думаю, что никакая сумма, тем более 875 вот гривен, не, как бы не может с моральной точки зрения разрешить этой организации, которая ведет антиукраинскую деятельность, которая призывает там пророссийским настроением, я как бы, рекомендую отказать им. А, а это стоп, стоп, а можно? Давайте вот, Александр, пожалуйста. к да, вам да, слово, пожалуйста. Вы там были, Олег Петрович. Мы же вроде с вами тоже пригласили арендатора сюда. Давайте хотя бы заслушаем. Вы скажите свое мнение и дадим слово. И стих прочитай, сколько писал там, да, ополчен. Ребят, давайте пока не переходить на личности, не ругаться. Я думаю, мы здесь нормально разберемся. Я смотрите, я так понимаю, что на сегодняшний день э, этот русский, э, русский блок, или как он там назывался, он ликвидирован, да? Скажите, пожалуйста. Да, ну, в принципе, вот я так понимаю, претензии основные к тому, что центр именно русской культуры. Не еврейской. Ребята, там не знаю, нет, скажу, там, ребят, польская, не там польская, а именно русская. Не я не надо. так понимаю, что претензии у нас к названию. И в принципе, вот интересная ребята, информация. Ребята, ребята. Хорошо, что здесь много прессы, я думаю, что правите, в России это интересуется. Да, у нас не митинг, а депутатская комиссия. Давайте откроем Таневский да, офис. Молодой человек, молодой человек, вы себе видите порядочно я не на депутатской не комиссии. Я не сказать, а потом высложу, Пожалуйста. Пожалуйста. Давай. Да, я, зато я сама была депутатом, мы каждому давали слово высказаться. Вот я показываю свидетельство о регистрации, у нас официально имеется. Зачитываю. Назва об'єднання Миколаївська міська громадська організація, центр руської культури, роз, руської культури. Основна мета діяльності розповсюдження культури історії та мови руського народу, Якого? формування Якого руського, народу руського, руського народу, не російського, а російського. руського, формування помлади і доброзличневого, ставлення українців до руської культури. та русской мовы, но сияна якой есть большинство населения Пивня Украины. Это у нас основная цель деятельности. Это чисто а то, культурная организация. В 2009 году Это у нас висели транспаранты, 70% жителей Николаевщины русскоязычные. Да? Я рассказывала про свою конкретную организацию. Мы транспаранты не вешали. У нас с 2009 -го года мы ведем деятельность с 11 месяца, ну то есть ноября 2009 мы арендуем данный центр. А помещения нам пришли в таком недостаточно хорошем состоянии, то есть там и плесень была, у нас люди вот и православные подключались, обревали все вплоть до кирпича. Потом делали, ну, вот примерно такую отделку стен. Был еще жив мэр города Николай Владимир Медведчайка, царство ему небесное. Спасибо. Он тогда очень серьезно помог. Его товарищи помогли с тем, что нам поставили в центр хорошие окна. У нас в центр была поставлена дверь. Я за свой счет покупала линолеум. То есть мы там за свой счет, насколько могли, сделали ремонт. Одна комната у нас, ну, отремонтирована ну, не так хорошо, как здесь, но вот что-то похожее. Во второй комнате мы тоже поклеили обои, постелили нормальный линолеум, сделали там нормальное окно, потому что окно просто было трюха рассыпалось, и поставили дверь. То есть у нас использовались эти комнаты. А нареканий со стороны ни соборного, ни экжек-центрального к нам не было. То есть э, мы проводим исключительно культурные мероприятия. Вот я вот будем говорить за на счет 2014 -го года. я прошу прощения. Не, можно я вас перебью? Скажите, пожалуйста, я вам один вопрос задал, скажите, пожалуйста, чем вы вообще там занимаетесь? Изначально, ну, вот там И что вы такие мероприятия проводите? Что сейчас вы делаете? Что делаете сейчас? сейчас там конкретно собираются люди. Основной контингент уже свыше 40 лет. Там проходят тематические беседы по истории, по культуре. У нас также проходит русская гостиная, у нас проходят весь дни, когда там православные собираются, то есть и идет беседа, беседы, толкование вот именно по Библии, рассказывают, приглашаем иногда священников. И вот сегодня председатель комиссии говорил, мы никакой религиозной организации в городе никакой аренды не даем, но вот сейчас буквально передо мной я услышала, что церкви, ну вот какой-то вот только что договор аренды был продлен. То есть прецедент есть. Но мы, еще раз повторюсь, не являемся религиозной организацией, у нас общественная организация. Ну, в один из дней, там, где действительно православные читают Библию, и иногда идет беседа со священником, когда люди могут задать вопросы. То есть те, кто... Все, спасибо. Информация получена. Татьяна Михайловна. Евгения Сергеевна, я хотела вам задать такой вопрос. Вы только что ознакомили нас всех с теми видами деятельности, которые предусмотрены в вашей организации. Вы руководитель этой организации? Да, я руководитель. Скажите, пожалуйста, насколько ваша личная деятельность соответствует статуту этой организации? Вы же уже официальное лицо, вы руководите этой организацией. В статуте прописаны виды деятельности. А теперь я вам задаю вполне конкретный вопрос. Насколько ваша личная деятельность соответствует статуту вашей организации? Ну, в данном случае, как руководитель, я все выполняю правильно в соответствии со статутом. То, что я делаю в мое личное время, оно отношение к организации не имеет. Спасибо. Конкретная не организация, не вот если...